Здравствуйте! В эфире программа «Кадры жизни». И сегодня у нас в гостях замечательная актриса театра и кино. Женщина умная, эмоциональная, с удивительно позитивной энергетикой. Анжела Кораблева. Мы выпили немного. Мы одновременно, я, Алла и Галя, начали рыдать. Один мужчина мне сказал: ты рассказывай все подробно. Прям вот чашка какая была, какой диван. Все. Но не говори главного. Она меня в поролон, она меня, значит, в ватины. Вот такую вот морковку, значит. Какой текст? Ты вообще что пришла мою халтуру забирать? Как он меня воутузил, вот белорусское слово. Я валялась там. И в институте не халтурили? Не-не-не. Не успевали. И он спрашивает: ну что, Анжелка, внученька, где деньги? Пропили? И я ему в 2 года, сидя на него, глазами его же, глазами все время говорю: попили, дедечка, попили. Анжела Кораблева родилась 17 ноября 1961 года в Минске. После школы поступила в Белорусский государственный театрально-художественный институт на актерское отделение. По окончании института несколько лет отработала в театрах Болгарии, а начиная с 1990 года она актриса Минского театра-студии киноактера. На ее счету десятки острохарактерных ролей в театре и кино. Я думаю, что, как у любого человека, у вас, наверное, были трудные моменты в жизни, когда даже не радовала любимая работа. И хотела все бросить и начать жизнь заново. Наверное, тогда, когда случилась беда с моей мамой, и мне позвонили, а у меня спектакль Филомена Мартурана. Комедийная роль, зал хохочет. Я играю, звоню в перерыве, и мой муж, которому огромное спасибо, и доченька, говорят, она будет жить, но сказали месяца 2-3. Это было очень больно, очень трудно. Я доиграла. Когда я пришла домой, я поняла только одно: не 2 месяца мама будет жить, и не 3. Так оно и случилось. Мама жила 12 лет. 12 лет. Но профессию оставить вы никогда не хотели? В этот момент я хотела. Во-первых, я хотела сразу же убежать. Все. Уйти навсегда. Но внутренний голос, интуиция мне говорил: играй. Играй. Во-первых, мама всегда очень любила, когда я играла. Особенно и папа. Особенно комедийные роли, когда всех радую, когда энергия плещет. Я в этот момент играла для нее, но это было на грани. Знаешь, я думала, не хотелось бы, конечно, сегодня об этом говорить, но если она умрет, я уеду завтра утром. Можно уехать с приятельницей. В Болоне столько дел накопилось. Доминика, иди сюда. Я вернусь ровно через 10 дней. Если бы не актерская профессия, вот так случилось, что пришлось бы ее оставить, где бы вы могли найти себе применение? Если реально, то нигде. А если Нереально. Если пофантазировать, я могла бы быть стюардессой. Я бы много добра людям принесла. На подносе. На подносе. Но я, наверное, могла бы, если бы у меня было образование, работать психологом или психотерапевтом. Но если бы было образование, потому что я чувствую, что я смогла бы. А как родители вообще отнеслись к тому, что вы выбрали профессию актрисы? И почему вдруг так получилось, что эта мысль закралась в вашу голову? Ну, они были счастливы. Мама была художником-модельером по верхней мужской одежде. И она мне рассказывала, когда я была беременная тобой, мы поехали к дедушке в деревню.
У меня было красное платье, большой живот, уже на сносях. И я пошла гулять в поле. И вдруг летит бык на красное. Он так гнался за мамой, что она могла меня потерять. И мама сказала, говорит, лечу и думаю, как жаль, что я не стану актрисой. Это моя мама мне говорила. Про себя она говорит? Про себя. И когда родилась я, и когда я с 3 лет начала выступать на сцене в Доме офицеров в Ручье, я танцевала тачанку, скакала, в общем, бегала со знаменем, пела. Сцена подо мной тряслась, мама говорила, и все спрашивали маму, а чья это девочка? Она говорила, моя дочь. А чем вы ее кормите? Борщом, говорила мама. И потом, когда я, конечно, поступила в академию театральную, тогда театральный институт, мама просто была счастлива. Папа гордился. Вас в институте готовили как характерную актрису или как героиню все-таки? Я была очень стройненькая, очень худенькая. Я знаю, мы же вместе учились. Да, у меня были огромные голубые глаза, талия была. И мой педагог Георгий Андреевич Волков, народный артист Беларуси, которого я очень любила, который нас всех очень любил, он меня готовил на героиню. И поэтому в «Трех сестрах» Антона Павловича Чехова я играла Ирину. И лирики во мне было столько много, и романтизма, и трагедии какой-то внутренней. Он видел это. А зато Галина Петровна Вишкарева, Старковская, прекрасный педагог, она видела во мне как раз-таки вот характерную актрису. Она говорила, ты актриса Мольера. Комедия из тебя брызжет. Вы играете в основном комедийные роли. Да? Часто ли вам удается в этих ролях сказать о своем, о больном, о женском? Я всегда стараюсь, не только я, вместе с режиссером, найти то, что волнует. Я бы хотел, чтобы мы посмотрели фрагмент фильма, который мне очень нравится. Опять. Что опять? Тебя опять бросили. Он удрал без предупреждения. И мне пришлось расплачиваться за себя из-за этого негодяя. Так ты из-за негодяя рыдаешь или из-за денег? Саша, ну почему ты стала такой жестокой? Саша. А почему ты вешаешься на шею первому встречному? Почему ты не можешь быть одна, как я? Потому что я женщина, Саша. Как вы вообще относитесь к себе на экране? Хорошо. Я хорошо отношусь к себе на экране. Я благодарна Александру Васильевичу Ефремову за то, что он утвердил меня, за то, что он поверил в меня. Встречали ли вы таких героинь на своем пути? Может быть, это подсмотренный образ? Ну, я встречала таких героинь. Их очень много. Я вижу их в метро, в автобусах, в трамваях. Я вижу их в зале зрительном. Это собирательный образ, конечно, а потому что каждая женщина хочет быть счастливой, и она ищет это счастье. Вот. Мечтает о любви. Мечтает о любви. Какая ты у меня чудная. Ты меня ждала. Это ты мне? Спасибо. Да, тебе. Как? Я хочу тебя обнять. Но я не могу тебя обнять. Цветочек упал. Хорошо, что ты меня не видишь. Мы играли в такую игру, где друг в друга стреляют краской. Все почему-то стреляли в меня. Мне никто не нужен. Вас называют мастером эпизода. Но эпизод эпизоду рознь. Я имею в виду в кино. Есть такой эпизод в фильме «Вольф Мессинг». Я прилетела в Прагу на съемки, а меня отвезли в Польшу на съемки. Быстро переодели и сказали 1,5 часа до конца смены. И в большой дом двухэтажный меня помещают на 2-й этаж и говорят, значит, вот из этой комнатки вы будете открывать дверь, выбегать,
счастливая, что вы нашли письмо, и Вольф Мессинг сказал, что ваш муж жив, и вы поедете с ним в Америку, и все это совпало. И уже готово, и вдруг выходит бабушка, а мне же лететь надо. Старенькая, лет 90, ко мне, идет обнимать и говорит: деточка, деточка, вы из Белоруссии. На таком с акцентом. Я ее... Там кричат. В чем дело? Почему не выходит актриса? Надо уже выбегать. Я ее обняла. Она стоит, у нее сердечко трепещет, маленькая такая. И я не знаю, что мне делать. Согреть ли этого человека, для которого я сейчас оказалась важна? И я получила по полной. Почему я не слышу команду? Я ничего не объясняла. Но когда мне сказали, делаем еще дубль, я вылетела с таким сердцем, с такой правдой жизни. Но, к сожалению, меня озвучили в Москве. Он жив! Он пишет, что скоро вышлет нам деньги на дорогу. У него там свое дело, господа. Мы поедем с детьми в Америку. Постойте, постойте, фрау Грасс. Я должен запечатлеть вас. Завтра вы увидите себя в газете. Так, Оля, хорошо. Спинки, животики подтянули, носочки, спинки, спинки, головки, носики вверх. Так. Вась, может, запомнить? Вы когда делали этот эпизод, вы вспоминали Фаину Раневскую с ее этой сигаретой и с этим фортепиано из фильма Пархоменко? Одну из своих самых любимых актрис, Фаину Георгиевну Раневскую, я узнала немножко позже. А это первый курс института. Я не видела до этого Фаину Георгиевну с ее гениальной «Здрасте». И играла. Да, и играла. Ну, гениальная, она же гениальная. Вы знаете, у нас на телевидении очень большие фонды, связанные с телевизионными спектаклями, постановками. А як вам подобається наше місце? Нічого. Місце вельми добре. І наогул мені подобається по лісу. А ось вашому колегу яно подобається мало. Не скажите, каб гэта была правда, то столькі год не высидел бы. Догадайтеся, калі ласка, де я вось на гэтых фотографіях, а? І де я? І я, а? Ну де? Ось ви. Хто? Хто? Не я, неправильно. Гэта Марынка, а гэта Ірынка, а вось я. Вось гэта я. А вось і вы ніколькі не змянілись. Хто не змяніўся? Вы. Дятинство. Да. Вы помните эту работу? Да, конечно. Это спектакль, который ставил мой мастер Виктор Григорьевич Карпилов. Виктор Григорьевич Карпилов нашел меня на лестнице в институте театральном. Я бежала обедать, а он вдруг явился, остановился и сказал: «Здравствуйте, я Виктор Григорьевич Карпилов. Я хочу пригласить вас в свой фильм телевизионный «Именины». Вы согласны?» Я сказала: «Ну, конечно, да». Вот тогда я играла в артистку. Ну, конечно, да. А счастье было, переполняло ощущение, что вот меня, такой мастер. Это какой курс был? Это был второй курс. Уже второй. Это был второй курс, да. И, конечно же, на съемочной площадке звезды, народные артисты Беларуси. Радости было огромное количество. Я помню, мы такие счастливые были, что мы снимались действительно. Успевала, конечно, кокетничать. Ну уж так, вот, чудо. Ну, Да. худенькая какая, Да, посмотри, да. А легкие были внутри. Вот внутри не было зажима, не было игры, а было ощущение, что ты просто живешь, ты просто попал сюда. Но команда была настолько доброжелательная. А как они хохотали.
А скажите, вот насколько важно вот это партнерство и в кино, и в театре? Очень важно, какие глаза на тебя смотрят. На сцене, помимо глаз, это еще и энергия. Энергия человека идет откуда? Она идет от сердца, она идет от души, она идет от голоса, она идет от взгляда. В этом плане меня просто потряс, и я благодарна Богу за эту встречу. Это Михаил Ульянов, который, не постесняюсь и скажу, что здесь 16 дублей, голова его лежала вот на этой левой груди. Это фильм «Цветущий май». У меня была совершенно небольшая роль. Я играла начальника вокзала, а он инспектора. И он, когда останавливался поезд, прибегал ко мне и лез через окно. Вот я встречала, стояла, он лез ко мне через окно, должен был говорить текст, а говорить он его не мог, потому что он его забывал на съемках. И он начинал хохотать. Он ложился сюда и просил подать ему текст. И вот так 16 дублей. В конечном итоге ему написали текст там. У тебя за грудью. За грудью ему показывали. На 16-м дубле он его сказал, а жаль. Все сказали, фу. А потом оказалось, что мы рождены в один месяц, в ноябре. Было о чем поговорить. Было о чем поговорить. И, наверное, Вячеслав Тихонов. Когда пришло время сниматься ему, а он ждал часов 10 до того, как войти в кадр, он попросил подать ему руку. И вот он становится и дает мне свою руку, а я ему. И я стою и думаю, Господи, с каким же великим артистом я за руку держусь. И тоже дублей 5 мы делали, и вот я помню, как его рука вот дрожала, здоровая такая дрожь была, но она дрожала, но у меня дрожала еще больше. Я хочу, чтобы мы обратились к кадрам. О, это непросто. Свет, что происходит? Лиля на работу вернулась. В цирк, то есть. У нее очень жесткие условия в контракте. Слава богу. Леня тоже за ней умчался. Разберется, поймет, вернется. Нет, Васечка. Таким, каким он сейчас был, он таким не вернется. Правильно. Как он тут за столом-то выкаблучивался? Мы решили, я сам. Взрослый мужик, вот пускай теперь сам. Чем мы еще можем-то? Можем, Вася. Надо оплатить неустойку по договору этой девушки. Чего? С какой стати-то? Ее любит наш сын. Куда? Вчера еще сказала. В банк надо. Это хорошо, что в банк. Ну только попробуй! Только ты! Только попробуй еще указать, разрешить, запретить. Вякни мне только. Я вернусь, шмотки соберу и в дедовский дом к чертовой матери. И Наташку заберу. Ничего не понимаю. Хороший эпизод. Сергей Баталов, партнер, один из очень хороших партнеров, который сразу на кинопробах сказал: здравствуйте, я Сергей Баталов. Я сказал: я Анжела Кораблева. Значит, запомните, я огонь, а вы вода. Он говорит: вы поняли меня? Я огонь, а вы вода. Я говорю: да, поняла. Сейчас смотрю этот кусочек и понимаю, что он, конечно, замечательный артист, но я настолько играла уже воду, что даже я где-то понимаю, что так растянула я свою воду, что я практически текла, пока не встала и не сказала: смотри. Вот после спектакля я не сплю ночами. То есть, если я сыграла и не так, как я должна, то я действительно ночью прокручиваю. Это не есть хорошо. Менее это в кино. Почему? Потому что я себе говорю, изменить ничего нельзя. Как говорила великая Раневская, плевок в вечность. В чем причина вот этих вот внутренних разборок после спектакля?
один из спектаклей «Остров нашей надежды и любви» шел 500 раз. Я могу вам сказать, что 500 раз я выходила на сцену с тем же волнением, как и в первый раз. Мало того, ни на градус не опуская тот эмоциональный фон внутренний, который должен присутствовать в моей героине. Я ж тебя породила! Я ж тебя! Вот до чего довела. Да ты знаешь, сколько я на тебя полов-то намыла. Да ты вся моей кровью напитанная. Сделай человеку доброе дело, так она тебя в могилу не сведет. Да ты знаешь, где бы я сейчас была. Вы не боитесь быть такой гротескной Нет, актрисой? не боюсь. Я не знаю, оно откуда-то изнутри. Вы воплощение народного характера. И для этого я хочу в качестве подтверждения, чтобы мы посмотрели еще фрагменты, где вы играете маму, которая готова биться за жизнь дочери до последнего. Давайте посмотрим. Давайте. Я все буду высказывать от собственного имени, потому уж так, как мы здесь живем, ни в каких же меридианах не живут. Послушайте. Алиска, Сан Саныч, я ж не о себе прошу. Алиску, куда я дену? Я ж только ради нее и живу-то. А может, я ж не о себе прошу. Миклуха-то, он же на нас пальцем указал, а? А вы ведь душой увидели, почувствовали, значит, а? Да мы ж, что надо там делать будем? Если ж надо, ко всему привычно, надо полы помою. Нет. А если ж надо, петь и танцевать буду. А если ж надо, я буду полы мыть. Да что там аборигенцы? Аборигенцы, ничего, мы все сделаем. Я любила этот спектакль, сейчас он не идет в репертуаре. Еще один партнер прекрасный, замечательный и любимый, как человек и как артист, это Петр Юрченков-старший. Это удовольствие. Я смотрю и чувствую, как он мне помогает. Он только смотрит. Он меня чувствует, он меня вдохновляет, он дает мне тоже быть искренней и честной по отношению к героине и к нему. Тебя кто звал? На мне все железная дорога и все поезда со шпалами. Ты бы еще про всех своих мужей-пьяниц рассказала. Ты чего? А, красавица. Доченька вышла. Доченька, да. Потому что очень хорошие люди, партнеры. Жизнь погубила. Всю жизнь испортила, а сейчас чего ты пришла? Дипломат, пошлите меня на остров. Я такая красивая, ты себя в зеркало видела? Да тебя только на танки посылать с гранатами. Дура ты. И что тебе было нужно? Супер. Слушайте, я такого не видела. Сколько раз была в театре, но так, чтобы роль была как жизнь ваша, как вы все равно вот тот человек, который вы на сцене, как будто вы, так все натурально. Это просто супер, это просто, я не знаю, в высшей степени вот такое похвально. В спектакле «Остров любви и надежды» вы, как тигрица, бьетесь за счастье своей дочери. В жизни вы свою дочь сильно опекали? Самое большое счастье в моей жизни, когда у меня родилась доченька. Как она говорит: мама, ты меня не воспитывала, но я смотрела, что делаешь ты, что делает папа. Когда мы ложились спать, мы беседовали 2-3 часа перед сном. На любые темы, на любые. Она запомнила все. До сих пор. Еще она говорила: спасибо маме и папе за ту свободу, которую вы мне давали. Мы доверяли ей во всем. Конечно, наблюдали. Но самое главное, что она всегда ходила с нами, с мужем в гости. А компании были взрослых людей, интересных, творческих. И она тоже это в себя впитывала. В итоге она закончила институт и стала в кинопроизводстве
работать. Я не буду открывать тайны. Где? Живет она в Москве. У нее 2 деток, то бишь мои внуки. В очень простой истории, в которой, наверное, мы уже выходим, раз 300, это один из моих любимых спектаклей, я ни разу не вышла с холодным носом. Что бы ни происходило в жизни. Так ты уже знаешь, что это такое? Что? Да, знаю. Что? Это называется искусственное прерывание беременности. Как это? Чего это? Как? А вот, везут тебя корова в больницу и прерывают тебе беременность при помощи медицинских инструментов. Зачем? А ну как-то зачем? Непонятно. Я сама не знаю зачем. Ну вот, и руки холодные. Вы уж того, очень уж того. Что очень? Очень того. Что? Ну, уж очень изнурять себя не надо. Я говорила вам, не говорите мне об этом. Не буду. Я вот гулять пошел. Дай, думаю, зайду навестить свою старую приятельницу. Ну и хорошо. Свою старую знакомую. Ай, шалунья! Я смотрю и думаю, как можно так играть? Как можно так играть, как будто ничего не интересует? С Владимиром Андреевичем Мещанчуком, кстати, замечательный партнер тоже, прекрасный артист. Конечно, наверное, от партнера здесь много зависит. Он всегда живой, он всегда искренний и естественный. А помните, как когда-то мы с вами... Ах, не вспоминайте. Я теперь другая. Я другая теперь. А что ж такое? Почему не вспомнить-то? Ведь в прошедшем у вас было много хорошего. А ежели кое-что и было, на ваш взгляд, дурное, так вы же, вероятно, давно покаялись. Вы на экране и в театре такая яркая, эмоциональная. А дома кто хозяин в семье и кто там последний говорит... Ну, конечно же, муж. Я принимаю все, что он говорит. Я ему верю, как мужчине. Я слушаю всегда его советы. И его советы всегда оказываются точными. Мы живем 30 лет вместе. То есть вы вода, а он огонь. Да, но когда я вижу, что он замолкает, и он становится водой, иногда бывает, он сам не подозревает, вот тут я беру права в свои руки, иногда пытаюсь, но меня быстро ставят на место. Я знаю, что многих белорусских актеров кормит озвучка. Да. А вы озвучиваете других актеров? Я озвучивала, но это было давно. Лет 10, может быть, назад. Это был сериал «Кофе с ароматом женщины». 350 серий. 350 серий. После этого сериала еще был сериал, дай бог памяти. Это иностранный сериал? Да, колумбийский. И был сериал «На гребне волны». Там было 150 серий, мы так... щелкали, просто щелкали. Потому что 350 озвучить и 150 – это была целая команда людей. Больше я не озвучивала. Мультфильмы. Мультфильмы я озвучивала. Я нашел в наших архивах очень хороший анимационный фильм
Игоря Волчика, сделанный по московскому заказу на студии «Пилот», очень известной анимационной студии. Но я, просмотрев весь этот фильм, я так и не понял, кого вы озвучивали. По-моему, это была хозяйка, причем бабушка, потому что меня просили говорить вот так разговаривать. Я говорю, я не могу нормально говорить. Нет, вот так надо. Кто пришел, ходи сюда. Вот так. Значит, бабушка все-таки. Ну, мне кажется, да. Ну, давайте еще немножко посмотрим. Если она вообще здесь есть. Есть. Ну, Да. вот она, вот это. А, вот она, да, это она. Да. Раз, два, три, четыре. Свят, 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 ты кто таков? Я твой сынок, народился из твоего пальчика. Ну, вот она, Вот она. хозяюшка. Ой, какая. А где же мой батюшка? На пашню поехал. Где же ему еще быть? А тебе-то зачем? Я к нему пойду, помогать стану. У меня в студии есть Яов, где находится не кинопленка, а предметы, которые связаны с вашей жизнью. Я хочу их достать. 18 лет мне. Мы пригласили весь курс домой, 18 человек. Папа привез из завода шампанских вин. Ему переливали через окно из шланга шампанское. И мы угощали весь курс и конфетами. А я думал, что вы вспомните другую историю. О том, как вы за коробку конфет и за бутылку шампанского отспорили у своей подруги Светланы Рябовой мужа себе первого. Мы учились в театральном институте вместе. Светочка Рябова, народная артистка России сейчас. И мы дружили. И вдруг она мне говорит, я влюбилась. Я говорю, ну замечательно. В кого? Такой мужчина, красавец, такой. Единственный иностранец у нас в институте. Болгарский, значит, режиссер будущий. Я говорю, а покажешь? Она говорит, да. Я увидела. Она говорит, ну как? Я говорю, ну красивый. Давай поспорим. Давай поспорим, что на меня, на шампанское и на коробку конфет, что на меня он внимание обратит. Карадимов Саша учился со мной вместе, но только мы на телевизионной режиссуре, он на театральной. И мы об этом романе вашем знали, там весь институт гудел. Но мы думали, ну, поматросит и бросит, а вы вдруг поженились. 10 лет мы И прожили. уехали в Болгарию. Да. И поставили крест на своей белорусской карьере, став болгарской актрисой. Я изучала болгарский язык, наверное, года 1,5. Я работала с пробкой, обычной пробкой, вот от вина, деревянной обязательно. Для чего? Для произношения звука. Артикуляции. И когда мы начали постановку, самую первую, это был Карл Чапек, притчи. У меня там было около 8 ролей в этом спектакле. На болгарском языке. А режиссер был? Александр Карадимов. Это был удивительный спектакль, это была бомба, это веселье на люстрах. Перед этим спектаклем я уже работала с этой пробкой, она называется тапа, во рту, за 3 часа до спектакля. Практически ее не вынимая, на какое-то время дышала или пила водичку, чай и опять. Для того, чтобы у меня все звуки
правильные были, для того, чтобы мне отскакивал текст, и для того, чтобы я не думала о языке. Я могу сказать честно, я была героем, потому что у меня из неба текла кровь. Я выплевывала, опять тапу, пробку и опять. Но результат того стоил. Как зритель принимал вас, болгарский? Прекрасно. Прекрасно. Как-то не хочется делать себе комплимент, но они меня почему-то называли «белорусская Мадонна». Ну, потому что я была худенькая, большие глаза голубые, что редкость для них. Ну, опять же, роли были характерные. Ну, если я полицейского играла, я выходила в военных сапогах, в военных штанах. И говорила, галифе. Галифе, да, и говорила: «Здравейте, днес видях одно гулям яйце». Муж, режиссер. Да, Язык выучила за 1,5 года. да, Свой зритель. да. Что послужило причиной развода и почему вернулась на родину? Ну, я могу сказать абсолютно искренне, что ностальгия, конечно, была у меня невероятная. Я хотела к маме и к папе. Я действительно хотела к маме и к папе. Я хотела в свой дом. Я хотела к сестричке. У меня прекрасная сестричка, которую я очень люблю, младше меня на 7 лет. И причина была очень серьезная где-то в подсознании, потому что, ну, не стало мне родным это. Но вы часто после этого возвращались в Болгарию? Ездили туда? Нет, ни разу не ездили. По большому счету, я очень люблю эту страну. И когда-нибудь я съезжу в Пловдив и увижу все улицы и театр. Античный театр. Я работала в античном театре, где было 5000 мест. Где акустика была такая, когда бумажкой вот так пошуршишь внизу, и слышно на 5000 мест. Где сидела Орфей и Евридика. Это не только легенда. Как сложилась судьба нашего сокурсника Саши Карадимова? Я знаю, что Саша 5 лет был культурным атташе в Москве в посольстве Болгарии. На очень хорошем счету. Я знаю, что он не занимается театром, а занимается политикой. Вы учили 1,5 года болгарский язык. Ну, хоть что-то осталось без практики здесь, в Беларуси? Ну, конечно, осталось. Ну, вы можете что-нибудь вот на болгарском воспроизвести, ну, стихи, может, какие-нибудь? Знам, что умре под зора, но дали вечерта, или футро то сет на зарештом свете. Ах, ако можеш едваш да умра на света, под вечерна зора и под утрена слети. Штерка небесна крестосах земята пеша, носих пристилка, приполнена с рози пернаті. Ах, ако можеш дваш да умра на света, под вечерна зора и под утрена слеті. Криста отблиснула з двете си нежні лице. Вмиг ще поискам небета до край, до обхвана. Лич от зора і усмівка на моето лице. Аз и в предсмъртния виздих поет ще остана. Я знаю, что с этими стихами Марины Цветаевой вы стали победителем или обладателем диплома международного фестиваля В Коктебеле. Коктебеле, да? И Феодосии. Это было 2 года назад. Меня пригласили выступить в Феодосии на международный фестиваль Марины Цветаевой. Там были артисты, музыканты из Праги, из Москвы, из Киева, из Америки, из Франции. И когда меня пригласили, сказали: ну вот, теперь у нас есть Беларусь, теперь у нас 100% международный фестиваль. Мы затронули тему, кто в семье хозяин. Да. Но мне интересно, вот вы как хозяйка в доме, какие у вас обязанности? Вот что вы обычно делаете? Что вы любите делать? Что я люблю? Я люблю, очень люблю мыть полы. Обожаю просто. Я люблю стирать. Я люблю хорошие запахи, чтобы были в доме. Сейчас дети нам подарили
посудомоечную хорошую машину, поэтому я терпеть не могу мыть посуду. Это знают все. Просто на физическом уровне мне становится плохо. Я люблю наводить порядок в шкафах. Очень. Саша идет и говорит, ну опять перебираешь. А я перебираю. То ли у меня релакс такой происходит. У меня, может быть, разбросано, но я очень люблю, как и любая хозяйка, и любой, наверное, человек, энергию чистоты. Мне вот нравится, когда пахнет хорошо, когда чисто, когда светло, когда все блестит. Ой, Андрюша, надо же, не ожидали. Ты что, не узнаешь меня? Маня, я Манечка. Ну, напротив Лели в 6-й комнате жила. Забыл. Не забыл. Здравствуй, Манечка. Ну, здравствуй. Здравствуй, Андрюш. Так, все. Сейчас у нас перерыв. Я сотру губы, сотру щеки и превращаюсь в нормального человека. Сниму парик. Сейчас. Ой, так я больно. Очень больно. В моей жизни всегда было, есть и, надеюсь, будет ощущение этой прекрасной профессии, служение ей. Это не высокопарные слова. Я так воспринимаю труд, служение этой профессии. Для актера все-таки сцена, если это призвание, это же его трибуна, это же его возможность разговаривать с миром, со зрителем, с самим собой, наконец. И через роли можно же выразить все свои чувства. Я актриса, я в профессии, я работаю, я востребована. Ну, чего больше пожелать? Вера Николаевна, это я. Я хочу с вами поговорить. Вы должны мне поверить. Я не хотела в этом участвовать. Я ему говорила, что рано или поздно вы об этом узнаете. Светлана Борисовна, это вы? Я ничего не слышу. Митя, тише, тише, Митя. Светлана Борисовна, у меня проблема. Мне надо малыша спасать. Какого малыша? Годовалого. У него очень высокая температура. Что мне делать? Так, Вера Николаевна, успокойтесь. У меня есть детский врач. Я сейчас с ним свяжусь. И он к вам приедет. Только ради бога, до приезда врача никаких лекарств ребеночку не давайте. Сколько стоит съемочный день Анжелы Кораблевой? Вот я прошу прощения, я, естественно, не буду открывать мою личную тайну, но я могу сказать, что благодарна я и своей профессии, и тому, что меня ценят и уважают, и гонорары мои высокие. Если сравнить гонорары российских актеров, снимающихся вместе с вами в таких же ролях. Конечно, российские артисты получают намного больше. У них такая система, она давно выстроена. Здрасте. Здрасте. Мне поговорить с тобой нужно. О чем? Понимаешь, тут такое дело. Ленка-то настучала на нас с тобой начальнику поезда. Настучала? Да. Ну, что я тебя без уважительной причины отпустила, а он прицепился. Короче, тебе надо написать заявление по собственному. Прости меня, Христа ради. Это очень смешная была история. Я играю начальника вагона ресторана, и я должна уволить эту девушку. Ну зачем? Зачем плакать? Зачем извиняться? Ты начальница. Я понимаю, что у героини тяжелая жизнь, у девушки. Ну да, вы сочувствуете. Вы играете хорошего руководителя, Да. которому жалко, просто по-человечески, жалко эту бедную девочку. На сегодняшний бы момент, конечно, все не так надо было. Деточка, ну, может быть, это и к лучшему. Ну, знаешь, как говорят, все, что не делается, все к лучшему. Может быть. Для актера его лицо,
его тело является инструментом. Конечно. Инструментом, который надо держать, как любой инструмент, в порядке и в надлежащей форме. Если у вас что-то, что позволяет вам поддерживать вот эту актерскую форму. Диеты я не соблюдаю. Я люблю вкусно поесть. Другое дело, что я не переедаю. А что касается тела, то я действительно уже лет 25 каждый божий день или через день, максимум через 2, на улице в любую погоду, зима это весна или лето жаркое, или осень с дождями, я бегу. Раньше я бегала большой кросс, сейчас это 1,5-2 часа максимум, быстрый ход с правильным дыханием, с молитвой. Каждый день я поднимаю себя, как барон Мюнхгаузен, за волосы, говорю: вставай и иди. Душ, обливание. Ну и, конечно, самое главное, это мы с моей подругой, артисткой Аллой Пролич, заслуженной артисткой Беларуси, ходим раз в неделю, как отче наш, в баню и в бассейн. Подтверждение ваших слов. Да. Я нашел кадры, где вы именно бегаете. И хочу, чтобы мы вместе посмотрели не только кадры, как вы бежите, но и кадры из тех фильмов, которые не вошли, будем говорить так, в наш разговор. Я хочу традиционно провести с вами блиц-опрос. Короткий вопрос, короткий ответ. Фирменное блюдо вашей семьи? Наверное, рыбный пирог. Где вы любите отдыхать с семьей? В Феодосии, на горе, у нас на даче. Какой из напитков вы предпочитаете? Красное сухое вино и хороший коньяк. Место, с которым связаны самые приятные воспоминания? Минск, улица Калиновского, школа, 121-я, учителя. Мечта, которая не осуществилась? Наверное, я бы хотела иметь еще одного ребенка, чтобы Дашенька была не одна, была бы у нее сестра или брат, кого бы дал Бог. Любимый семейный праздник? Дни рождения мужа и мой, потому что они рядышком, 17 ноября и 19 ноября. И мы отмечаем в один день. Что вы не можете простить людям? Уже сейчас могу многое. Я научилась прощать. Я не могу понять, когда люди интригуют и сплетничают. Ваше главное достоинство? Каждый божий день я делаю анализ прожитого дня, как в жизни, так и на работе, как в общении. И понимаю, что моя жизненная позиция – это все-таки добро, которое нужно нести людям, неважно где ты, на сцене или в жизни. Не всегда получается, потому что мы люди, но
этот стержень, который мне дали родители, они были очень добрые и порядочные люди. Вот я учусь этому. Что вас пугает сегодня? Меня пугает только одно, что наша планета может не выдержать того, что делают люди. Анжела, ваш жизненный принцип? Веруй, иди своей дорогой и не причиняй никому зла. В чем смысл жизни, как вы считаете? В любви для меня. В чем счастье Анжелы Кораблевой? Я живу в том, что я дышу, в том, что я люблю свою профессию, которой служу, в том, что у меня прекрасная семья, у меня есть дети и внуки. И, наверное, на сегодняшний день это греет невероятно сердце. Спасибо вам большое за то, что вы пришли в нашу студию. И я хочу, чтобы вот таких кадров из ваших фильмов, из вашей жизни у вас было еще очень много, чтобы они дарили вам только радость. Я знаю, что у вас традиция дарить книги, и я решила подарить книгу Ханса Кристиана Андерсена «Сказки».